Okay, so let's look what's on the schedule now for the start. We'll begin by an EEG primer. So I'm going to tell you how to look and interpret EEGs. И сейчас мы начнем с общих вопросов EEG. Мы обсудим вопросы, как читать EEG, как обобщать, как делать выводы. So first I will start with some basic technological aspects, like the electrodes and montages. И начнем мы с каких-то практических моментов, технологических, таких как монтажи, электроды. And then comes the important aspect, how we physicians look at the EEG. А затем мы перейдем к важным моментам, как нужно, как доктора смотрят на EEG. We'll discuss how to assess background activity, interictal EEG patterns and ictal EEG patterns. И мы обсудим такие моменты, как нужно оценивать фоновую активность, как нужно оценивать интерректальные EEG паттерны и также ictальные. In the end we'll look about the sensitivity and specificity of the EEG and we'll discuss how to avoid false positives and false negatives. И в конце мы рассмотрим такие моменты, как сенситивность и специфичность метода, и обсудим такие моменты, как избегать ложно-позитивные и ложно-негативные результаты. So I tried to make it as concentrated as possible, no bullshit here. И профессор говорит о том, что он сделал это как можно более концентрированно, без каких-либо дополнительной ненужной информации. And at the end you will be able to look at the EEG, so after this theoretical block is just learning by doing. И в конце будут практические моменты, по окончании этого блока вы сможете посмотреть на EEG. So let's start with the basic aspect. So we'll discuss where is the EEG signal generated. И здесь вы посмотрите, и мы обсудим такой момент, откуда возникают EEG сигналы. We look at the EEG electrodes and the montages. И мы посмотрим на как расположены EEG электроды и как какие есть монтажи. So, of course, EEG comes from the cortex. И как вы знаете, источник EEG исходит из коры. And the activity of the neurons generate currents that flow in the surrounding tissue. И активность клеток коры, нейронов, видите, распространяется и образует вот такие потоки. Now let's focus at this patch of cortex. So you remember from the anatomy studies that you have these beautiful pyramidal cells in layer 4 and 5. И если мы сфокусируемся на вот этом участке коры, вы видите, что пирамидные клетки находятся в пятом-шестом слое. This is from Kajal and this is a primitive drawing by Benitsky. Первый рисунок взят из Кажала, а второй рисунок, примитивный рисунок, нарисован профессором Беницки. So here you can see the excitatory synapses and inhibitory synapses. И наверху вы видите возбуждающие синапсы, а внизу угнетающие. And it's important that you remember that when interictal epileptiform discharges are generated. И нужно помнить, важно помнить, где формируются, откуда идут эти разряды. Specific cortico-cortical networks are involved. Специфические кортикальные сети вовлечены в генерацию разряда. And although both excitatory and inhibitory synapses participate in generating a spike. И вы знаете, что обе эти системы, как возбуждающие, так и угнетающие, вовлечены в систему генерации спайка. Their anatomical distribution is different. Но анатомическое распространение этих синапсов отличается. The excitatory synapses, these kind of excitatory synapses, are close to the surface of the cortex. А возбуждающие синапсы, вы видите, они находятся ближе к поверхности коры. And the inhibitory synapses are closer to the cell body. А угнетающие, вы видите, синапсы, они ближе к телу клетки. Now the consequence is
that they give the same polarity of the interictal discharges. Но последствия их активности, вы видите, они дают тут практически одинаковую полярность разрядов. With the excitatory synapses, sodium goes into the cell. При возбуждающем синапсе натрий попадает в клетку. Therefore, the extracellular space is more negative. Поэтому внеклеточное пространство негативно. And then there is a flow, because electricity is a flow. So just to have negativity, you need positivity in another place. И в результате этого возникает поток, поскольку электричество это всегда поток. So you have these return currents, where negativity is close to the surface and positivity is close to the white matter. И в результате вот этого потока вы видите, что негативность находится ближе к поверхности, а позитивность ближе к телу клетки. With the inhibitory synapses, chloride goes into the cell. При угнетающем синапсе работает уже хлор, который попадает внутрь клетки. So the extracellular space will be more positive. И в этом случае экстрацеллюлярное пространство позитивно. But this happens deep, so closer to the white matter. Но это происходит глубоко, близко к белому веществу. And then the return currents give negativity again close to the surface. И когда возникает обратный поток, когда возникает вот эта петля, то этот поток дает негативный заряд, который находится рядом с поверхностью. So basically this was the theory, because the rest is empiric. Ну и в общем-то все это теория, поскольку все остальное это эмпирические размышления. So let's return to our cortex and all these return currents. И сейчас мы вернемся к нашей коре и этим возвратным потокам. To record this, we need an active electrode and a reference electrode. Для того, чтобы это записать, нам нужен один активный электрод и референтный электрод. Because what we measure is a voltage. Поскольку то, что мы измеряем, это вольтаж. And the voltage is the difference between two potentials, so you need both an active and a reference electrode. А вольтаж это как раз разница между потенциалами, и в этом плане нам нужны действительно два активные и референтные электроды. So let's see where to put the electrodes. А теперь давайте посмотрим, куда помещать электроды. So I'm sure that most of you are familiar with the nomenclature of the International Federation of Clinical Neurophysiology. И профессор говорит, что он уверен, что все вы знаете номенклатуру, как называются и как записываются эти электроды. So you see that each electrode has a standardized name. Вы видите, что каждый электрод имеет свое стандартизированное название. And then F is for frontal, C is for central, P parietal, occipital, temporal. И здесь F это лобная, C это центральная, P это теменная. О, это затылочная и так далее. And then the odd numbers are on the left side, even numbers on the right side. И четные это правая сторона, нечетные это левая. And then Z is in the midline. А Z это посередине. So what I'm sure everyone is familiar with is this array with the 19 electrodes. И профессор говорит, что он уверен, что все это знают. Что вот этот монтаж содержит в себе 19 электродов. But what might be news for you is that the International Federation of Clinical Neurophysiology issued a new guideline last year in 2017. Но что может быть новое для вас, что Международная федерация нейрофизиологии выпустила новое руководство в 2017 году. And then they said it's compulsory to put on also the 2x3 electrodes in the inferior part of the temporal lobe. И там сказано, что это теперь обязательно еще поместить 3 дополнительных электрода на поверхность в районе виска. So now the minimum standards are recording with 25 electrodes. И на сегодняшний день стандартное требование это 25 электродов. So why we did that? Is because you see here is a dense array, a 10-10 array, and then you can see this red line is the edge, the lower edge of the old 19 electrode setting.
И для чего это сделано? Этот рисунок показывает стандартный монтаж 10-10. И вы видите, как раз красная линия это для стандартной для монтажа 10-20. So you see that the 19 electrode setting does not cover the inferior part, actually inferior half of the temporal lobe. И вы видите, что стандартный монтаж 10-20 не захватывает нижнюю и вообще-то даже не только нижнюю, а целую половину височной доли. So to cover the whole brain you need these 2 times 3 electrodes. So you see F9, T9, P9 and of course on the other side the similar electrodes. И для того, чтобы получить сигнал от этих зон, вы видите, нужно поместить электроды такие как F9, T9, P9. So here again you can see the old array with 19 electrodes and then you're familiar with the 10 and 20% that are measured. И здесь вы видите классическую схему, которая называется 10-20, которая содержит в себе 19 электродов. And here in yellow I mark the relatively new electrodes. И на следующей картинке желтыми отмечены новые электроды, которые помещены в руководстве. And here you can see a top plot of the new standard 25 electrode array. И здесь на следующей картинке вы видите уже абсолютно новую схему, которая содержит в себе 25 электродов. Of course you can record signals closer to the brain with intracranial recordings. Да, конечно, вы можете провести более показательные записи, накладывая внутрикраниальные или интракраниальные. So you can go subdurally with strips and grids. Вы можете поместить их субдурально, стрипы и гриды. Or you can stick needle electrodes into the brain, depth electrodes with contact points. Или же вы можете вставить в мозг глубинный электрод по типу иглы, как показано на этой схеме. But this is just for pre-surgical evaluation, don't do it for screening. Но это все прехирургическое обследование, не делайте это для проведения обычного скрининга. Okay, so this is an EEG channel, and probably from your high school physics you remember how an oscilloscope looks like. И вы здесь видите пример электроэнцефалограммы из вашей школьной программы. Вы знаете, как выглядит осциллоскопия. So in the old time there was a paper that was moving and a pen that was painting the signals. В старые времена была бумага, которая двигалась, и такой как карандаш, который рисовал эту схему. And then, of course, time runs from the left to the right. Время двигалось слева направо. And voltage runs vertically. И вольтаж двигался вертикально. So the only difference between our representation and the physicist's oscilloscope. И основная разница между между ЭЭГ и физическим осциллоскопом. Now we have negativity, physicians have negativity upwards, and physicists have positivity upwards. Ага, и вот эта разница в том, что у докторов на ЭЭГ негативность вверху, а у физиков на осциллоскопе позитивный сигнал вверху. So previously I showed you that the epileptic signals are negative towards the surface, and that's why we want to emphasize them. So that's why negativity comes upwards. И раньше мы говорили о том, что все-таки негативность ближе к коре, ближе к поверхности, и с этой целью для удобства интерпретации было сделано так, что на ЭЭГ негативность вверху. Now then we need to make montages to combine these channels. И теперь нам нужно поговорить о монтажах для того, чтобы объединить все каналы. And then you can classify the montages depending on how the reference electrode or the reference value is. И все монтажи делятся в зависимости от того, где и какой референт находится. So you can either connect real existing SCALP electrodes or calculate or compute the reference value. И на сегодняшний день есть возможность объединять реально существующие электроды и их оценивать,
либо проводить математические высчеты показателей электрической активности. So when you connect real electrodes, you can do it two by two, and then you have the bipolar montages. Когда вы имеете дело с реальными электродами, вы можете их соединять один за другим, и тогда вы имеете дело с биполярным монтажом. Or you can connect each electrode to the same reference electrode, and these are the referential montages. Либо есть другой вариант, вы соединяете каждый электрод с референтом, и в таком случае у вас имеется референтный монтаж. Or you can calculate the reference value, and then these are the common average, the reference free, current source density, source derivation. We'll talk about this in detail. Yeah. И если вы будете высчитывать, то в таком случае у вас общий взвешенный, либо монтаж, так называемый, безреферентный. И профессор говорит о том, что мы об этом будем говорить дальше. So let's start with the bipolar montages. So here you make chains of electrode pairs. И сейчас мы поговорим о биполярных монтажах. Вы видите так называемые сети, которые представлены здесь. So you can see you start with the first channel where FP1 is the active and F3 is the reference. И в данном случае вы видите представлены монтажи, в данном монтаже FP1 активный, а F3 является референтным. And then in the next step, F3 becomes the active, and then the next electrode C3 is the reference. И уже в следующем, для следующей пары F3 является активным, а следующий монтаж является референтным. So you scan the brain or you scan the head with two by two, like active reference, active reference, active reference. И в данном случае вы сканируете мозг парами: активный, референтный, активный, референтный. Can you see if you do this, then you practically make two bananas? Да, если вы видите данный монтаж, вы часто им пользуетесь, обычно он называется double banana. So you have the double banana, which is probably the most used montage for reading EEGs. И этот монтаж double banana на сегодняшний день является наиболее часто используемым в практике нейрофизиологов. And then you can do the same from left to right, and then you have a transversal bipolar montage. И в данном случае, на данной картинке, вы видите все то же самое, только уже в поперечном направлении, и этот монтаж называется поперечным. So in the old days when there were analog amplifiers, each channel was including these as real electrodes, but nowadays everything is recorded digitally, and there is a common recording reference electrode. И в старые времена, когда были аналоговые амплифайеры, все записывалось в реальных сигналах. На сегодняшний день это все высчитывается математически. So each channel nowadays measures the active electrode minus the common recording reference. И на сегодняшний день это высчитывается активный электрод, вычитается от общего референтного. So when you remontage this digitally, you can see here this minus this, the common recording reference value disappears. And then you get the FP1 minus F3. Да, и вы видите, когда это происходит математически, когда высчитывает, вот это две представленные формулы упрощаются, и в конечном счете вы имеете сигнал FP1 и F3. The referential is a different approach. So you take all the active electrodes and then you reference them to the same electrode. Референтный монтаж немножко здесь все немножко по-другому. Все электроды активные, и все они связаны с одним референтным электродом. And usually people use as a reference either CZ or auricular electrodes or connecting the two auricular electrodes. Обычно в данном случае, и как правило, все используют одни и те же электроды, имеется в виду как референт, либо центральные, либо ушные. The problem is that none of these electrodes is electrically neutral. Sorry. И
проблема данного электрода, данной системы, данного монтажа в том, что ни один из референтных монтажей не является нейтральным. So, for example, CZ shows lots of activity during sleep, which will appear in all the other electrodes. И, например, CZ, когда имеет свой потенциал, особенно этот потенциал выражен во время сна, вы знаете, активность, которая возникает в этом регионе. And then A1, A2, the auricular electrodes. Продолжая по поводу CZ, наличие этой активности отражается на все остальные электроды во время записи. So, то же самое относится и к ушным. So if our thinking is anatomical, so we think, yeah, this is ear, so it's not the brain, it should be neutral anatomically. И когда вы интерпретируете, всегда вы думаете, что если это в районе уха, это нейтрально, там как бы не должно быть никакой активности, но на самом деле там есть активность. But the electric currents did not learn anatomy. И электрические токи, они, к сожалению, не учат анатомию. So everything from the temporal lobe will flow to the ear. И все, что активность, которая наблюдается в височной доле, вы можете увидеть на ухе. So the auricular electrodes will record very much from the temporal lobe, so that's not a neutral place. И ушной электрод очень часто содержит в себе активность височной доли, поэтому это абсолютно не есть нейтральный электрод. Now another approach is common average, which people call it a referential, but I like to put them into a different category. И следующий монтаж, который мы будем рассматривать, это общевзвешенный или так называемый common average. Все считают его нейтральным, но профессор говорит, что у него есть свой взгляд на это. So although all electrodes will be referenced to this value, so it's a referential, but that's not the important issue here. И в данном случае все электроды как бы находятся друг к другу в референции. Но это не есть самый главный момент в данном случае. The most important thing here is that the reference value is calculated. It's not a real existing electrode, but a calculated value. И самый главный момент в этом монтаже это то, что референтное значение высчитывается. Это не есть реальный референт. So if you do an average of all your 25 electrodes, then you get the middle value. И когда вы считаете все значения всех электродов, вы получаете какое-то среднее значение. And compared to that middle value, some electrodes will be negative, some electrodes will be positive. И в соотношении к этому среднему значению некоторые электроды будут позитивные, некоторые негативные. Now one single electrode will influence in a low degree the reference value. И один электрод может влиять на как бы он незначительно влияет на общее значение. So one electrode is just 4% of the reference value. То есть один электрод, он дает, как правило, около 4% влияния на общее значение. So that is, it's only 2% of the value in a channel, because the reference is half, the active is half, and then half of 2% half of 4% is 2%. И если оценивать скальп электроды, то, в общем-то, влияние одного электрода даже меньше, около 2%. Now, the important thing to remember is that EEG is about electric currents. И очень важно помнить, что EEG – это, собственно, оценка электрических полей, электрических токов. The currents flow, so where there is negativity, there should be positivity too. И вы должны знать и помнить, что когда происходят эти потоки, то есть, если есть негативность, то обязательно должна быть и позитивность. And the head is almost a closed volume. There is some flow from the neck, but it's minimal, so it's almost a closed volume. И сам по себе головной мозг является закрытой системой, даже несмотря на то, что есть небольшие потоки там, из шеи, но головной мозг это практически закрытая система. So if you sum up all the negativities and positivities, this should be close to zero. И если вы суммируете всю негативность и позитивность всех зарядов головного мозга, головы, то там должен быть ноль. And common average really nicely expresses this, that there are both negative and positive potentials on the scalp.
И общий взвешенный монтаж как раз очень хорошо это показывает, поскольку на этом монтаже всегда есть негативные и позитивные заряды. Which people who only read EEG in double banana have a tendency to forget. И в отличие от данного монтажа, люди, которые читают только Double Banana, они, как правило, забывают о том, что есть и позитивные, и негативные разряды. And here I need to emphasize that even recognized professors sometimes articulate some erroneous concepts about common average montage. И в данном случае профессор хочет сказать, что существуют даже очень знаменитые эксперты, которые не совсем правильно интерпретируют общий взвешенный монтаж. So if you by chance train in some of the elite places in the world, some of the big professors would tell you common average is a bad montage. И так случается, если вы бываете в каких-то знаменитых местах, где обучают ЭЭГ, некоторые профессора говорят, что общий взвешенный это плохой монтаж для оценки ЭЭГ. And then they even dare to publish such things in textbooks. I'm not telling you from which textbook, but from an EEG textbook, you can see this example. И они даже публикуют в каких-то учебниках, профессор говорит, я не скажу, где это было опубликовано, но вот такие схемы. So an old authority says, okay, let's assume that we induce negativity here in the posterior part of the head, like minus 80, minus 60, minus 30, and nothing in the front. И они говорят, ну хорошо, давайте, если мы индуцируем негативность в затылочной области, вы видите там минус 80, потом заряд уменьшается минус 50, и в лобной доле 0. And then they take this theoretical or assumption to demonstrate how bad common average is. И они берут вот это вышесказанное предположение для того, чтобы сказать, насколько плох этот монтаж общевзвешенный. And they say, well, if we make an average of these, then you get some boosts, positivities here. И они говорят, окей, если у вас среднее значение посередине, то во лбу у вас появятся какие-то потенциалы привидения. And they say this is just a mathematical artifact. И они говорят, что во лбу это математический артефакт. So when I hear this and I read this, I become very arrogant. И когда профессор говорит, когда он читает и видит это, когда читает это, он становится очень надменным. And I advise these old professors to borrow the high school physics textbook from their grandchildren. И он предлагает этим знаменитым профессорам взять учебник физики у их внуков. To understand that this is a physical impossibility. Для того, чтобы они поняли, что первая схема физически невозможна. Because currents flow, you cannot just have negativity. This is physically impossible. Поскольку электрические токи в движении, они текут, вы никогда не можете иметь одну негативность. So, EEG is about currents, currents flow, and you have both negative and positive potentials. И еще раз, для того, чтобы вы запомнили, EEG это всегда о электрических потоках. Потоки движутся, и всегда в головном мозгу есть как негативные, так и позитивные заряды. So, let's go back to our neurons. И сейчас мы возвращаемся к нейронам. So, we discussed the excitatory and inhibitory postsynaptic potentials. Мы обсудили возбуждающие и угнетающие постсинаптические потенциалы. That have this specific distribution when it's about interictal epileptiform discharges. Они имеют специфическую дистрибьюцию, когда идет речь о потенциалах. So the summation of these signals give you these dipoles with negativity towards the cortical surface and the positivity towards the inner part, towards the white matter. И обобщение всех этих электрических потенциалов дает образование вот такого диполя, как здесь, где негативность расположена около поверхности головного мозга, а позитивный заряд направлен в глубину, в белое вещество. So currents flow like this. И вы видите, потоки движутся, вот как представлено на этой схеме. So you see, this is a patch of cortex that is in parallel with the surface, so the neurons are like this. И вы видите, есть определенная зона, которая параллельна этим потокам, и сигнал, он
вот так, как показал профессор, расположен. And then this gives this kind of return currents. И поэтому это дает образование второго возвратного потока. And then you have also sulci, like a cortex that is perpendicular to the surface. Mm-hmm. И также, поскольку мозг, это, в общем-то, кора имеет кривизны, и в извилинах диполь может располагаться вот таким образом. And then this gives you another direction of the currents. И вот такая локализация вам дает абсолютно другое расположение потоков. But when I talk about return currents, that I usually miss the contact with my audience. И профессор говорит, что когда он говорит о возвратных потоках, обычно он теряет понимание в аудитории. So I use an analogy from military technology. И в этом случае он использует аналогию из военной технологии, военных технологий. I guess in this part of the world you would call it a bazooka. И профессор говорит, я предполагаю, что в этой части ее мира вы называете эту машину базукой. Now what happens in a bazooka? You have a tube. Что происходит в базуке? У вас есть труба. So think of the tube as the source. Труба является источником. So then there is an explosion in the tube, and then this gives you exhaust gas in one direction and grenade in the other direction. И когда происходит взрыв в этой трубе, то вы видите выход газа с одной стороны и вылет гранаты с другой стороны. So, what does this do with EG? Как это, какое это отношение имеет к EEG? Well, think of the bazooka as a neuron. Подумайте о базуке как о нейроне. Okay, so the cell body is closer to where the head of the shooter is. Mm-hmm. А тело, если вы подумаете об этом как об о трубе, как о базуке, то клетка является источником. So this neuron slash bazooka generates exhaust gas slash positivity in one direction and negativity slash grenade in the opposite direction. И разряд, который происходит в нейроне, точно так же, как и в базуке, вы видите, позитивность идет в виде газа, а негативность в виде вылета гранаты. So let's see how this gives EEG signals. А теперь посмотрите, как это влияет на возникновение EEG сигнала. So again, a very primitive drawing from me with three scenarios. So this is the head, and then this would be the nose, left ear, right ear. So you look at the head from the top. И здесь вы видите примитивный рисунок, который нарисовал профессор трех сценариев. Now here is a patch of cortex in the central region, which the cortex is in parallel with the surface. И здесь вы имеете дело с частью коры, которая параллельна поверхности головы. So how is the orientation of the neurons here? It's like this. You see the bazooka looks like this. И в этом плане вы видите, как расположены клетки, вы видите расположение базуки, как она расположена в данном случае. Okay, now imagine an explosion in this bazooka. И вы представляете взрыв в этой базуке. So you will have a big amplitude, but relatively confined, so small area negativity. Вы будете в данном месте иметь большую амплитуду, но относительно небольшое место негативности во время разряда. Why big explosion? Because it's very close to the source, so amplitude is big. Почему большая амплитуда? Поскольку разряд очень близок к источнику. But because of the short distance, it doesn't spread too much. Но поскольку очень короткая дистанция к поверхности, оно не разряд не распространяется на большую зону. Now the exhaust gas, the positivity that goes to the other directions. А теперь, если мы говорим о позитивности, то есть о том исходящем газе. Now the distance is long, so the amplitude will be small. Дистанция большая, поэтому амплитуда разряда будет маленькая. But because the distance is long, so there will be lots of spreading. So it, you know, the exhaust gas will cover a big volume, big area. И поскольку дистанция большая, зона этого разряда будет очень большая с другой стороны.
So when you see this distribution, so relatively circumscribed high amplitude negativity embraced by a large area of low amplitude positivity. И когда вы на EEG вы увидите высокоамплитудный негативный разряд с низкоамплитудной, но обширно распространенной позитивностью. Then you will know that this is a radial orientation of the source. И видя эту картину, вы понимаете, что это радиальное расположение источника. In this case, a bipolar montage will work perfectly well. В данном случае биполярный монтаж хорошо выявляет данную ситуацию. Because bipolar montages show where peak negativity is, and this corresponds in this case with the source. И поскольку вы видите пик негативности, и это точно соответствует источнику. However, fortunately, the brain is not flat. We also have sulci. Но, к сожалению или к счастью, мозг не является плоским. У нас есть извилины. And spikes can come from sulci too. И спайки могут также приходить из извилин. Now, this is the central sulcus. Это центральная извилина. So let's put the bazooka in the posterior wall of the central sulcus. И давайте поместим эту базуку в заднюю часть, заднюю стенку извилины. So, you see that the distance from the source to the anterior part where negativity lands and posterior part where positivity lands is approximately the same. И вы видите, что расстояние между зонами, где будет регистрироваться негативная и позитивная часть, приблизительно одинаковое. So you will have a similar area and similar amplitude of negativity and positivity, so a negative pole and a positive pole. И вы на EEG увидите приблизительно одинаковую амплитуду негативного и позитивного разряда. So, look at this. The distribution here is very different from here. И вы видите, что на втором рисунке распространенность разряда абсолютно отличается от того, что вы видели на первом рисунке. When you see this, you need to conclude that the source is not just under the negativity. И когда вы видите такую картинку, вы должны сделать вывод, что источник не находится над зоной негативности. It's in between negativity and positivity. Он находится между зонами негативности и позитивности. Now what if I put my bazooka in the anterior wall of the central sulcus? А теперь, если мы поместим базуку в верхнюю часть, переднюю часть извилины. Well, of course, again, I will have a negative and a positive pole. И в данном случае также мы будем иметь зоны негативности и позитивности. But as an opposite polarity, because I'm not shooting like this the bazooka, but I'm shooting like that. Но распространенность позитивных и негативных разрядов будет обратная, поскольку в реалиях мы развернули эту базуку в обратном направлении. So this is the radial orientation, and this is what we call a tangential orientation. И первый вариант это радиальное расположение диполя. А вторые два, второй и третий это тангенциальное расположение диполя. So I want you to remember this because tomorrow we will talk about source imaging and this is very important to understand source imaging. И профессор говорит, что он хочет, чтобы вы это запомнили, поскольку завтра мы будем разговаривать об определении источника на EEG. But now just we'll look at how this is expressed in different montages. И теперь мы поговорим о том, как эта система проявляется на разных монтажах. So, let's start with a simple radial distribution, so radial orientation. И давайте начнем с простой радиальной расположения радиального. So, you remember a relatively circumscribed high amplitude negativity. Да, вы видите, мы уже обговаривали, что хорошо выраженная зона негативности. Widespread low amplitude positivity. С распространенной низкоамплитудной зоной позитивности. So let's put it into a longitudinal bipolar, a double banana. Давайте посмотрим, это как это будет выглядеть в double banana. In the first channel, FP1 is active, F3 is the reference. В данном случае FP активный, а F3 референтный. Now the reference is more negative than the active. И в данном случае референтный более негативный, чем активный электрод. But that means that the active is more positive than the reference. И это значит, что активный электрод является более позитивным, чем референтный. And you remember positive goes down.
И если вы помните, то позитивность опускается вниз. Now in the next channel, those are negative, but C3 is more negative than F3, mm-hmm. so F3 is more positive than C3. В следующей схеме вы видите F3, C3. C3 является более негативным. So again, signal goes down. И опять же сигнал опускается вниз. Now, in the next channel, C3, P3, C3, the active electrode is more negative than the P3. В следующей паре C3, P3, C3 является более негативным. So negative goes up. И в данном случае негативность, мы имеем уже негативный разряд, и поэтому сигнал идет, разряд идет вверх. And then P3 is more negative than O1, again signal goes up. И P3 является более негативным, чем O1, и поэтому разряд опять же поднимается вверх. Now, on the other side, we have low amplitude and widespread positivity. С обратной стороны, мы имеем слабый разряд, который является позитивным. So if you connect the neighboring electrodes, the difference is minimal, so you won't see anything here. И если вы посчитаете разницу между ними, этими электродами, она практически нулевая, поэтому на EEG вы не увидите никаких изменений. That's why those who are only trained in bipolar montages, they don't even know positivity exists. И поэтому те, кто используют только биполярный монтаж, они в данном случае не понимают и не думают о том, что все равно здесь есть позитивный разряд. But again, this is physics, positivity is a must, and the earth is not flat. И в данном случае нужно им напомнить о том, что это законы физики, и там, где есть негативность, всегда есть позитивность, и что Земля не является плоской. Now you can see here where we have the peak negativity, we have a really nice pattern where two traces embrace, embrace each other or kiss each other. И в данном случае вы видите очень такая красивая картинка, когда два разряда обнимаются или целуют друг друга. So this is called a negative phase reversal. И этот феномен называется негативной реверсивной фазой. And this is what people are after. So people are chasing a phase reversal. This is what you have to find in your region. И это тот феномен, за которым люди гоняются, они ищут только этот феномен. And in this particular case, it's good because peak negativity coincides with the source. И в данном случае это неплохо, поскольку в данном конкретном случае пик негативности совпадает с источником. But that's not always the case. We'll get to that back later. Но, к сожалению, так бывает не всегда, и мы будем оговаривать другие кейсы в дальнейшем. Now let's look at the same signal, but in a common average montage. А теперь давайте посмотрим точно такой же сценарий, только для общего взвешенного монтажа. And then where you have big negative, where you have big negative signal, you have a big outgoing signal, small negative, small outgoing. И в данном случае вы видите большой негативный потенциал в зоне C3 и относительно небольшой негативный потенциал в зоне P3. And widespread positivity is many electrodes with little downgoing potentials. И распространенная позитивность практически во всех электродах с противоположной стороны. So this is more straightforward because where is negativity is up, where is positivity down. И эта схема дает вам понимание, что все-таки здесь присутствует позитивное, то есть негативное вы видите поднимается вверх, позитивное опускается вниз, позитивные разряды. Now the other scenario where we have a tangential dipole. Другие сценарии. Это тот, который мы уже рассматривали, там есть тангенциальный диполь. Looks like this in a longitudinal bipolar. Вы видите, это на схеме лонгитюдинального биполярного монтажа. So we connect the electrodes 2 and 2, and the anterior electrode will be always more positive than the posterior electrode. Вы видите, в этом монтаже все электроды связаны парами, 1-2, 1-2. И в данном случае вы видите, что передние электроды будут всегда позитивные, в то время как задние электроды будут негативными. So you will see a chain of downgoing signals.
и вы увидите такую цепь, опускающуюся вниз разрядов. And then in a common average, well, you will see positive downgoing when there is positivity, nothing where there is nothing, and negative upgoing potentials where there is negativity. Mm-hmm. И если вы будете смотреть это на общевзвешенном, то вы увидите позитивные, то есть опущение вниз разряда в позитивной части. Вы абсолютно не увидите никаких изменений в зоне C3, поскольку там нет разряда, там нулевой разряд. И вы в негативной части, вы видите, как разряды поднимаются вверх. So, all montages have advantages and disadvantages. И тут нужно сказать, что все монтажи имеют свои позитивные стороны и негативные. So the advantage of the bipolars is that they are good at localizing the peak negativity using this phase reversal. Позитивная сторона биполярного монтажа, что они всегда показывают, хорошо показывают негативный пик, особенно хорошо они показывают реверсивную фазу. And they are good to show side difference and spot artifacts. Также они показывают, очень хорошо показывают разницу между сторонами и также артефакты. Sorry, what kind of artifacts? Like eye movement artifacts are very, very nicely demonstrated by bipolar montages. Такие артефакты, как движение глаз, они очень хорошо. Soul bridge artifacts. Они очень хорошо показывают протекающие электроды. But they only do 2x2 comparisons, and they don't give you the global picture. Но у них есть негативный момент, поскольку все электроды связаны один с другим, по двое, они не дают вам общего глобального представления о головном мозге. The global picture about negativities and positivities is better given by common average. А глобальное представление о негативности и позитивности в головном мозге вам даст именно общевзвешенный монтаж. But this has disadvantages too. Но это имеет, этот монтаж также имеет свои негативные стороны. For example, a soul bridge artifact. You know, when two your technicians puts too much gel, and then if you have two neighboring electrodes connected, so they are shortcut. They are together. Mm-hmm. Soul bridge yes. artifact. Они плохо выявляют текущие электроды. Вы знаете, что такое текущие электроды? Это когда ваши техники положили слишком много геля, и электроды протекают, соединяются друг с другом. That's easily spotted in a bipolar montage because you can see a flat line in that channel. Это очень легко увидеть на биполярном монтаже, поскольку вы видите абсолютно ровную изолинию. But when you look at the same in a common average, there will be two electrodes that will be very similar, and it's very difficult spotting that it's a soul bridge. Impossible, I would say. Но когда вы имеете дело с common average, это бывает очень сложно увидеть. Все равно увидите там какую-то электрическую активность. И, используя common average, невозможно сказать, что здесь текущие электроды. Now, I would like to emphasize that when you do EEGs in the standards, there are also electrodes that are not sitting on the head. И еще профессор говорит о том, что когда вы проводите стандартное EEG, есть электроды, которые не находятся на голове. You must not record EEG without ECG, it's substandard. И вы не должны записывать ЭЭГ без ЭКГ. Это на сегодняшний день это стандарт. Why? Because it helps you in identifying some artifacts like pulse artifact, ECG artifact. Поскольку это дает вам возможность избегать ложных диагнозов, и это дает вам возможность выявлять такие артефакты, как ЭКГ артефакты и пульсовые артефакты. And it also helps with differential diagnosis if, for example, a faint is not epileptic but cardiogenic. И это также дает вам возможность диагностировать какие-то состояния, такие как, скажем, приступ может быть не эпилептический, а, скажем, кардиогенный. And then it's easy to put on surface electromyography, so electrodes on the muscles, if you record seizures, motor seizures. И также крайне необходимо помещать миографический электрод, особенно когда вы записываете какие-то двигательные моторные припадки. But this is more for the long-term video EEG. Но это чаще и больше используется при длительных записях, видео EEG.
As a closure of this theoretical part, I just want to show you the Danish Epilepsy Center for the diagnosis. Yeah. This is the EG, the Clinical Neurophysiology Department, and here under this roof, actually this is a roof with grass on it, so under the roof, this is our epilepsy monitoring unit. И в заключении этой части профессор говорит о том, что здесь он показывает схему клиники в Гьянолунде, где я был, и вот эта зеленая часть, это не лужайка, в какой-то степени это лужайка, но на самом деле это крыша лаборатории, где записывается длительное видео ЭГ-мониторинг.